А вот это мы находимся в замечательном городе Бремен. Не путать с Бременом. Это город рядом с Бремерсхафен. И посередине, собственно говоря, от Бремерсхафена и Куксхафена есть вот такая... Смотрите, какой маяк классный. Красивый маяк. Собственно говоря, вот здесь вот есть кемпинг. И вот такая прекрасная морская, так хочется сказать, кюста побережье. Побережье. Обалденно. О, хорошо-то как дышится, прям много озон в воздухе. Ну, потому что я вижу там, собственно говоря, завесу дождя. На самом деле, очень классно. И, насколько я знаю историю своей семьи, именно отсюда, с этого побережья, собственно говоря, я и родом по материнской линии.